О, горе мне, горе! Буря распугала всех моих птиц. И теперь они все где-то попрятались. Если я не соберу птиц, то не смогу поучаствовать в обряде. Помоги мне, я в долгу не останусь. Птицы совсем ручные, их нужно просто загнать обратно в гнезда. Спасибо, незнакомец. Ты спас моих птиц, и теперь я смогу пойти на праздник. В награду за помощь прими мой скромный дар – орех.